Владимир Степанов. Лесные жители. Волк. День и ночь по лесу рыщет, день и ночь добычу ищет, ходит, бродит волк молчком, уши серые торчком. Медведь. По завалам, по оврагам ходит он хозяйским шагом, любит мишка сладкий мед, да малину с веток рвет. Лиса. Знает лисонька лиса, в шубе вся ее краса. Шубы нет в лесу рыжей, зверя нет в лесу хитрей. Заяц. Прокатился шум лесной, под кустом притих косой, уши длинные прижал, долго эхо провожал. Ёж. Серый ёжик весь в иголках, словно он не зверь, а ёлка. Хоть колюч молчун лесной, ёжик добрый, а не злой. Бобры. Бобры — речные жители, отличные строители. У них работа спорится, в реке плотина строится. Лось. Замело в лесу дорожки, на болоте корка льда, только ягоды морожки лось в лесу найдет всегда. Барсук. Встанет за полночь барсук, обойдет свой дом вокруг. Тонкий нюх и острый глаз, наступил охоты час. Кабан. Опускается туман, просыпается кабан, роет землю у реки, точит острые клыки. Белка. Далеко еще зима, но не для потехи. Тащит белка в закрома ягоды, орехи. Знает маленький зверек, запасаться надо впрок, чтоб зимой, зимой холодной, не остаться ей голодной. Крот. День за днем, за годом год, роет крот подземный ход. Две передних быстрых лапки у крота, как две лопатки. Глухари. Под зеленую сосной глухари поют весной, и от собственного пенья замирают с удивлением. Конец.